Ми рухаємося. Далі нашим живим ефіром. І продовжуємо тему. Тему нагальну. тему важливу. Поговорити про знакові свята. Для міста Сєвєродонецька, міста, що набуває статусу обласного центру, хоча фактично набуло його ще два роки тому, але зараз починає, скажімо так, стрімко рухатися у бік комфортного життя святкування. Ми будемо обговорювати із заступником очільника міста Сєвєродонецька Сергієм Зарецьким. Здрастуйте. Добрий день, доброго вечора. Доброго. Дуже цікаво з вами поговорити. Тим паче, що є святкові приводи. Давайте про ті свята будемо говорити і разом із нашими телеглядачами 050-210-08-98. ноль вісім дев'яносто вісім. Тож чуєте ви нас по радію, чи бачите по телевізору? Телефонуйте, ставте свої запитання і висловлюйтеся. Поговоримо зараз. Розпочнемо нашу розмову із зі свята. знаєте, такого, що минув день міста у Сєвєродонецьку. Бути чи не бути. День міста. В серед... Запитання були, знаєте, ну от, це запитання усіх хвилювало. І до останнього, в останній момент, буквально от, е, напередодні свята на, у середмісті, на центральній площі фарбували стовби. От було, не було такого. Фарбували стовби і готувалися, і пройшов День міста. Ну, найперше питання про ваші враження. Як вам? Хотілося б услышати мнення жителів нашого міста. Ми предварительно його услышали. И жители, ну я боюсь без привлечения сказать в восторге. То есть давно город не видел таких праздников, давно на таком уровне не проходили мероприятия. Вызовы были серьезные. Да, нам достались старые непокрашенные столбы. Нам досталась запущена вот вот площадь, которая прилегающая территория. Давно не работали фонтаны. Все было исправно, все подготовлено. Ну, надеюсь, все жители, которые пришли на площадь. І на другі мероприятия, не пожалели. Очень много було людей, і всі участвували, і всі були ну приятно удивлені уровні подготовки. Я рад. Давайте Це... нагадаємо, ну можливо, тим нагадаємо свердончанам і скажімо так, розкажемо дуже коротенько, що було, тому що можливо нас дивляться мешканці інших міст і селищ. В Северодонецке 29 мая отметили День города. В программе праздника состоялся массовый легкоатлетический забег, богатырские игры, мотокросс, выставки, мастер-классы и концертная развлекательная программа. Во время богатырских игр свою силу демонстрировали четыре богатыря – Владимир Севастьянов, Юрий Каратенко, Александр Дубова и Дмитрий Лобак. Все они – титулованные спортсмены, неоднократные победители чемпионатов по силовым видам спорта, которые имеют со своими плечами не один рекорд. THANKS FOR JOINING US. Спортсмены показывали упражнения на силу и выносливость. Они переворачивали колесо, переносили бревно, поднимали штангу. Вес каждого спортивного снаряжения был больше. Центнера колесо весило 360 килограммов, а бревно 210. Во время мероприятия каждый желающий мог попробовать себя в любой в любом силовом упражнении. Во время массового легкоатлетического забега спортсмены пробежали от площади Мира по проспекту Центральному к площади. Побіди в концерті дня. А в конце дня в жителями города виступив Олег Скрипка і група Вв. Ну, ось це такий дуже короткий стислий огляд. Усі про це зараз говорять. Це ми нагадали усім тим сівродончанам, що були присутні безпосередньо на дні міста, і, скажімо, так повідомили усім тим, хто не сіверодончанин, дивиться нас, чи з того боку лінії розмежування, чи по цей бік лінії розмежування з інших населених пунктів. Особисто вам, как к Мы немного напряглись, когда пошел дождь. И ну, люди разбежались, это было понятно, дождь сильный был. Ну, слава Богу, погода наладилась, и все горожане решили не остаться дома, а пойти поучаствовать в мероприятиях. Ну, честно, знаете, когда другие отдыхают, то работники культуры продолжают работать. И мы все были в напряжении, потому что... Ну, много ожидалось, возможно, какие-то, много было новых участников, привезли новый качественный звук там из Харькова. Кстати, мы сэкономили на этом довольно большую сумму денег. И вообще все праздники, которые, ну, вот, которые были, жители могут понимать, что они не обходятся там какие-то немыслимые деньги городу, потому что ко всему сейчас применяется подход современный, свежий, спонсоры выступают часто. Вот Олега Скрипку нам Помог привести Игорь Будков. Ну и хорошо, когда находятся такие люди, жители города, которые ну, могут израсходовать деньги на благо всех нас горожан. Ну так, то есть очень хорошо прошел, я считаю, день города. Но знаете, это только ну первая проба. Надеюсь, будущие праздники приятного удивят горожан и вперед. Угу, зрозуміло. Ну, Знаєте, ми так само вийшли на вулиці міста, от ви кажете, треба містян розпитати. Ми вийшли. Це жодним чином, скажімо так, не соціологічна розвідка. Це те, що ви побачите наприкінці ну, думок наших опитуваних, це просто, ну така, знаєте, ну, скажімо так, просто цифри серед. Великої достатньо кількості людей, що ми опитали. І ось що нам стало відомо, як е, ставляться, чи сподобалося, чи не сподобалося, чи були, чи не були е, сіверотончани на вчорашньому учорашньому святі. Давайте побачимо, що в нас вийшло. Я не ходив. Мені ніколи було, Я був зайнятий. Я там не був, я працював. По розказам окружаючих да понравилося, але не була на дні города. Так, дуже було добре. Мы не были, если честно сказать. Я не ходил, не был. Я там не был. Очень, очень, да, замечательно. Так Супер. Да, очень. Понравилось? Да, очень. Да, все было хорошо организовано. Спасибо, все очень приятно. М -м да, было очень весело, очень интересно. Да, неплохо было. Э да, нормально было. Просто, может, группа не, моя, сам не самая моя любимая. Так хорошо было. Повторимося, що ми жодним чином не претендуємо на соціологію і точне соціологічне дослідження. Це винятково дослідження наших кореспондентів ось так у відсотковому вигляді ну, от виглядає, те, що дум, думка містян. Прокоментуйте, будь ласка. Це наша основна задача. Власть обеспечивать условия жизни, роботи или досуга наших грожан. Ми дуже раді, коли це виходить. Но мы можем воспринимать и критику, если она будет, учтем. И в следующий раз, может быть, это будет еще лучше. Я скажу так, что мы перешли не так уж и давно в управление городом. И потом я сейчас еще расскажу вам одну новость, будет интересно зрителям. Но за вот это время мы смогли только немного подкорректировать мероприятия, подготавливаемые заранее. В следующий день города мы привлечем гораздо больше людей к обсуждению концепции. У нас впереди еще очень много в городе моментов, которые мы не сможем обойти. Это и, и Новый год, и День независимости, они по порядку сейчас. Но, тем не менее, горожане должны ну, отдохнуть от э, того груза, который вот, последние несколько лет, ну, и политического и э, ситуации на Украине, в Украине. вот, на кальоне. Ми хотім, щоб люди поработав, могли хорошо отдохнуть. Город для этого 050 п'ятдесят 08 98 вісім дев'яносто вісім. Як ви відпочили, як ви відпочиваєте? І чи сподобалося вам? І чи чекаєте ви на прийдешні свята? Обов'язково телефонуйте, коментуйте те, що те, що тут відбувається, пане Сергію. Завтрашнє свято, завтрашній день. Ну день випускника. Випускні вечори. Велика славетна традиція у Льодовому палаці проводити ось цю урочистість вручення атестатів зрілості, хоча не модно зараз так називати безпосередньо ті атестат, але тим не менш. Як все буде відбуватися завтра? І це нове добре позабути старе. Да. Так. Це не забита, але традиційний праздник. В 17 часов будут собираться дети, выпускники с родителями и желающие посмотреть на это красивое ну, зрелище. Будут собираться в районе площади Победы, возле областной администрации, ну, на, этой, на этой площади. Далее, как обычно, фонтаны будут работать. Мы вообще хотели фонтаны, чтобы постоянно работали, ну, по крайней мере, в летний период. А почему нет? Вот. И далее... Хоть вдоль этих... не смогли, давайте сразу. Да, ситуация с тем фонтаном на ДК она довольно сложная и требует ну, кардинальных решений. К сожалению, восстановить утерянное не всегда получается. То есть там нужно практически с чистого листа. Мы сможем это все сделать, но потребуется больше времени, чем мы предполагали ранее. А для ледового палацу? А, возле самого... Вот мы уйдем сейчас от обсуждения праздников а фонтаны. Мы обитаем, мы возле обитаем. самого ледового палаца фонтаны, они являлись охладителями для системы генерирования льда. И к сожалению, ну, нам досталось, так предыдущая власть распорядилась не по-хозяйски, продала эти установки и мы потеряли в том числе эти фонтаны. Они были частью охлаждения воды в этом всей системе ледового дворца. Поэтому с ними ну, надо думать, то есть там нет простых решений. А то, что сумели сохранить, мы с радостью поддерживаем в технически исправном состоянии. Таун сервис помогает нам запускать эти фонтаны на все праздники. Ну, ну так, так, все да. же так и запускают да, их. Да, будем. Так вот, возвращаясь э, к выпускному вечеру, э, с 17 часов выстроятся там красивые, в хорошем настроении выпускники наши и проследуют в Ледовый дворец спорта, где для них уже будет подготовлен зал их будут, ну, интересно, программа, программа интересна, разноплановая, культурная программа. Каждый найдет, надеюсь, то, что ожидает в этой программе. То есть мы поздравим, и руководство города обещало быть, и все будут, надеюсь, в хорошем, отличном настроении. И эта традиция, она вот получила вторую жизнь сейчас. Ну, при нас, не понимаю, почему этого не сделали ранее, потому какие концерты проходили в Ледовом дворце, и массовые мероприятия в городе другие. То есть давайте ну, не ломать традиции, давайте создавать новые. А уж то, что было, должно остаться и ну, работать дальше. Детали, что, что придут выпускники, подивляться концертную программу, их кульминацией будет что? Mm. А, смотрите, у нас есть выпускники, которые претендуют на медали, у нас есть выпускники все, которые получат дипломы об окончании, и вот это и есть кульминация. То есть кульминация учебы – это оценка этой учебы. Люди, которые, дети, которые столько лет учились, они наконец-то, каждый получит то, что заслужил, то, на что выучился. Кто вручат ему дипломы? Уже да. да, да, да. У нас есть э, выконывающий обовязки местного головы Григорий Пригеба. Э, надеемся, он посетит, в планы входит его. Э, также депутаты городские. И ну, приглашаем, как бы приглашаем жителей города ну, поприсутствовать рядом, посмотреть и поприветствовать, поздравить наших выпускников. Все обещает быть все хорошо, торжественно и запоминается. Это должно запомниться. Этот праздник у детей должен остаться. Будет какая-то концертная программа? Концертная программа будет подготовлена коллективами севердонецкими. У нас очень много интересных. Класних зрілішних э, номеров у колективах, і лучшие з лучших постарались, спеціалісти, посмотримо, подобається людям. Можете провести ще один опрос. Обов'язково проведемо, тому що нам цікаво, що люди думають про те, що робиться а, безпосередньо. Перед тим як перейти далі, і що буде далі за цим випускним у Людовому палаці, і як діти ну вже зачіпали цю тему сьогодні, mm -hmm. як вони будуть святкувати далі. Зараз поговоримо, але от знову ж таки. сколько на це все пошло грошей на повертание старої доброй традиции значит самой дорогой частью я могу так буквально даже накидать люди будут представлять самой дорогой частью это является звук и свет то есть город не располагает непонятно тоже почему столько лет мы арендуем эту аппаратуру ну можно было задуматься и приобрести городу для Еж... Ну, постоянных праздников, постоянных свою аппаратуру. Ну, пошли другим путем. Путем аренды. Пока это сохранено, потому что это затраты в настоящее время уже тяжелые. Ну, такие, под вопросом стоит ли нам тратить капитальные деньги такие? Это может решить и о миллионе на озвучку. Значит, вот это сама озвучка предприятия. Потом будут украшать сцену для этого цветы. В принципе, это не очень затратный выпускной балл, не очень затратный. Хорошо, это площадка ледовый. Она, в принципе, для нас бесплатная, это пока коммунальная собственность, надеюсь, так и останется. Вот. И поэтому это не очень затратное мероприятие, которое будем культивировать каждый год. Ждем, поздравляю медалистов, завтра приходите, получите свои медали, выпускники, дипломы. Ну, родители, хорошее настроение. Зрозумило. И вот далее завершится урочистисть и... Э... Класи, представники шкіл, ну, скажімо так, розійдуться для святкування, а потім підуть зустрічати світанок вже у новому житті. Як організований ось цей після, після Льодового палацу цей, скажімо так, період дозвілля. А, значить, два часа прадлі само мероприятие, і після нього розійдуться по заказаним залам. в кафе, в ресторанах наши выпускники вместе с родителями и учителями. там на у нас поставлена работа очень серьезно, есть график, кто будет какой класс конкретно в каком учр... ну в каком заведении будет находиться, отмечать и до которого часа. после этого есть ответственные люди будут присутствовать на месте работники полиции, которые будут следить и за соблюдением общественного порядка там и в целях безопасности. Вот. потом после завершения банкета, скажем. Ну, знаете, полиция не очень была довольна тем идеей такой встречать рассвет на озере, потому что зачастую это люди уже уставшие выпускники приходят туда все-таки всю ночь отдыхать. А сколько роки училась? Ну да, намучались, да. И поэтому, конечно, полиции хочется, чтобы все разошлись по домам, выпускникам хочется встретить рассвет. Ну вот где-то посредине это и получится. Кто-то поедет домой, кто-то нарушив все, все равно придет посмотреть, как восходит солнце, первое солнце, их уже новой жизни взрослая. Ну вот так вот, будем смотреть, все готовы к этому. Будут посты МЧС выставлены возле озер, будут наряды полиции. Ну, город готов обеспечить это мероприятие. Завтрашнее мероприятие готово. А что будет в городе на День защиты детей? На День защиты детей 1 июня все мероприятия будут сосредоточены в районе ДК культуры. То есть в районе ДК культуры будет сцена, есть ряд спонсоров, которые теперь уже вот мы возрождаем эту традицию спонсорства такого. Знаете, ну, в серьезном смысле этого слова. Они заготовили... Да, и вот. бизнес должен быть, да, социально ответственным, потому что деньги – это только инструмент, как им распоряжаться, решает сам владелец этих денег и тратить их на благое дело. Кто-то решил в этот день отметить или осчастливить ребенка особо нуждающегося. То есть мы держим это на контроле, такой небольшой, может, сюрприз, но будет интересно. Это будет в районе ДК «Культуры», это будет в сквере «Гоголя». Теперь вже встановлені там буде много детских мероприятий, много конкурсів, много різних лотерей, забав. Приглашаю посетить вместе с вашими з вашими дітьми, все останутся, Всі довольны. Ну, каждый, Кожен таки знайде то, що іще. Хороше настроєння. Тому що ну, одразу проанонсуємо, шановні пані, що 1 червня на телеканалі Лоту проєкті лот наживо буде особливий день, день коли будемо говорити про реальний захист дітей, про питання сирітства, усиновлення, опікунства. Буде ну, буде традиційно важливий і сильний ефір, можливо, трішки в іншому форматі, аніж колись на луганському власному телебаченні ще от буквально кілька, ну два-три. Роки тому, але буде обов'язково. Скажіть, будь ласка, ну от кого місто підтримує із, до Дня захисту дітей? До кого Кого навидають перші особи міста? Ну, знаєте, делать праздник людям в один день, а остальные 4 5 дней в году не замечать проблем, было бы неправильно. В этот день мы хотим ну, отметить, мы хотим показать, что для нас судьба любого ребенка, а тем более, если это ребенок социально там, не обеспеченной семьи, или, как вы там сказали, есть и сироты, но, ну, к сожалению, это все есть в этом мире, мы должны уделить максимум внимания наиболее нуждающимся. Ну, а в принципе, как бы каждый ребенок заслуживает счастья детского, заслуживает внимания, заслуживает любви родительской и заботы городских властей. Поэтому, конечно, все это будет. Центры социальной защиты и службы по делам детей и все остальные, они в рамках своих полномочий, безусловно, будут с этим работать. И ну, посмотрим, опять-таки, на результаты. Я считаю, что ну, это не пройдет таким незамеченным. Этот день не пройдет незамеченным. И э, на устанок ему так, я приготовил. у вас есть топ-новына, что вы эксклюзив для Лоту Наживо, для всех глядачів, что нас бачат и чуют, и радиослухачев так само. Ну, всем известно, хочу вернуться к ситуации, уже немножко набившей такую оскомину, но интересует, которая людей, ситуация в нашем городском совете, как развиваются события, законно, незаконно и так дальше. Вот. Ну, хочу сказать, вот, к примеру, новость такая, которую я еще не слышал от вас, идя сюда, думал, может, вы ее зададите, а вроде бы нет. Ну вот хочу сказать, что, допустим, распоряжением выполнения обоязки головы пригибы, ну, сегодня я уволен занимающейся должности, и поэтому, в принципе, мероприятие, которое будет за днем ребенка, уже дальше, ну, наверное, будет, пока кто-то другой будет контролировать. От себя хочу добавить следующее. Это результат вот этого же продолжающегося системного давления. То есть развивалась таким образом из еще прошлой областной администрации, которая руководил Георгий Борисович Штука, э, пришли письма, которые мы считаем, они не совсем законные, но под эти письма э, исполняющий обязанности мэра Пригеба получал постоянные угрозы, что если он не выполнит эти требования, на него будут составлены протоколы о коррупции, это и репутация его как политика, и ну, будущее его. И поэтому мы вот в рамках такого здорового компромисса решили ну, идти законной дорогой. То есть если меня уволили, я попрошу суд определить, законно ли это, незаконно ли это. И только суд даст потом оценку всему вот этому происходящему. Но ну, я считаю, это на грани беспредела. То есть можно бороться постоянно, но называть очевидные вещи как-то по-другому это неправильно. Но я, к примеру, скажу, суть вопроса сходится к тому, есть ли у меня, как у Зарецкого Василия Викторовича, высшее образование. И вот я показываю диплом о высшем образовании, а Григорий Анатольевич показывает мне письмо, в котором написано, что у меня его нет. И вот он диплом, он говорит, ну, я видите диплом, вижу. Она говорит, а у меня письмо, в котором его нет. Ну, давайте обсудим эту парадоксальную ситуацию в суде. Поэтому, конечно, это все мешает. Вот мешает ритму города, мешает жизни и... Ну, Уж очень скоро надо все это закончить и перейти на хорошие, нормальные рельсы. У нас впереди очень много всего, то, что мы хотели бы сделать. Кстати, ну буквально 100 дней получилось, я так сегодня прикинул. Примерно 100 дней мы были у власти и занимались решением городских проблем. Сейчас мы уже в рамках этой передачи сказать не успеем, но там есть что сказать и есть чем гордиться. Я думаю, отголоски вот этих решений, которые мы принимали, но ну, горожане услышат, увидят еще довольно долгое время. Ну от таким от образом. Ми з да. знаємо, що ви, скажімо так, звільнені не один, а ще й ну, безпосередньо дотичний е, сектор, це молодь, спорт, mm -hmm. пан Ярош так само звільнений сьогодні. Я слышал об этом, да. так. есть Олексій Іванович Ярош там у нього претензії, наскільки я розумію, у обласної адміністрації к нему ну, такі завидні постоянства раніше. Надеюсь, эта ситуация, знаете, еще в отголосках прошлого. Ну, пока как бы мы избрали, ушли от конфронтации, избрали такой путь. Пускай, ну, пускай мы немножко потерпим еще. Мы обратимся в суд. Может, он будет длиться долго, может, быстро. Ну, вот посмотрим, насколько ну, новая власть. То есть город открыт, город открыт, сотрудничество увидите. Мы хотим работать и делать город наш лучше. У нас получается, даже отчасти у нас получается, пускай не все. Ну... Ничего не поделаешь. есть и вы теперь будете судиться за, за ось это кресло заступника. Ну, знаете, не, не так важно это кресло заступника, как сама ситуация, когда ну, на белое говорят черное, и говорят, ну, извини, вот тут вот, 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 видишь, ты все-таки вот черный, а не белый. Как бы. Да, объективные вещи, но ну, придется доказывать в суде. Хотя сама суть, мы хотим работать, а не судиться. Если есть люди, которые ну, хотят занять мое место, там, или Алексей Иванович, а Ярош, они могут это сделать, прийти завтра в горсовет, написать заявление, участвовать в конкурсах или, или просить депутатов поддержать их на сессии. Больше того, я общался с депутатами, они готовы были ну на альтернативно, то есть они готовы были на сессии опять утвердить нас заместителями Минского головы. То есть поддержку мы среди депутатского корпуса, Что насколько изменилось? мне известно, не поменяли. Что изменилось тогда, если а, депутаты вас поддерживают, да. а все-таки вас уволили? Нас уволили для того, чтобы наконец-то ну, поставить точку в этом вопросе. Если суд установит и докажет, что ну, я не зря учился, получил диплом и он имеет законную силу, что, в принципе, спецпроверка, проводимая в отношении меня, доказывала уже. То есть у нас есть официальный ответ из области администрации, что Зарецкий прошел специальную проверку по образованию, диплом подтвержден. Ну вот парадоксальное письмо, которое приходит о том, что он не прошел спецпроверку, является поводом к дальнейшим.

Немає. Позаяк, дякуємо, що першими повідомили це у живому ефірі, на живому майданчику, і повідомили, що називається з перших вуст без зайвих, скажімо так, зайвих людей, зайвих коментарів. Нехай буде так і надалі. Тут, у Лоті наживо, тут і зараз. З нами був Сергій Зарецький, тепер вже. Екс заступник тимчасового <піки> обов'язки середницької міської міського голови, котрий буде за ось щоб прибрати цю приставку Екс судитися. Дякуємо вам. Дякую вам теж.